ко мне быстренько. О, кушает. Вот тебе еще одна. Голодная. Сейчас еще одну тебе дам. На, давай, кушай. Видимо, она сильно голодная. Так, сейчас еще одну дам. Ты же не будешь кусаться? Нет, все. Все-таки кушает. Сейчас еще одну семечку дам. Сразу два возьму. Хочешь? Кушает. Ты все рассыпала. Значит. Так, сейчас еще одну достану. Сразу два достану. Хочешь еще одну? Хочешь? На. Не, берет. Я ее каждый день кормлю, она едит. Эй, сюда. Так. Сейчас еще одну дам. Третья попытка или четвертая попытка. О, наконец-то съела хотя бы одну. Укусила ничего? Ага. Что она не берет? Она мою руку только кусает. Она, наверное, не хочет. Когда она не хочет, она так делает. Давай. Я боюсь чуть-чуть. Давай, Сейчас смотри. еще возьму здесь. Она, кажется, голодная чуть-чуть. У нее хорошая хозяйка. Сама подходит. Упала она.